Так вот, именно с вечера я готовлю зеленую гречку на завтрак в быстро перевариваемой форме и легко усвояемой. Для этого мне понадобится полстакана зеленой гречки, залить чистой питьевой водой небольшим количеством и оставить на ночь. То же самое я делаю с семенами льна. Беру 2 столовые ложки семян льна, заливаю чистой питьевой водой и оставляю до утра. Если хотите живую гречку, то берите зеленую. Это у меня зеленая гречка. А коричневая гречка, к которой мы все привыкли, это уже жареная. Такая гречка не прорастает. Все, это все мои подготовки с вечера. Встретимся утром. Смотрите, какой стал густой лен. Эту жидкость я не сливаю. Гречка тоже набухла. А вот с гречки я лишнюю жидкость сливаю. Соединяю лен и гречку и переливаю в чашу блендера. Вот получилась такая живая смесь. Доливаю сюда стакан воды. И все это перемалываю погружным блендером. Вот получается вот такая живая кашка. Ничего варить не надо. Она уже готова к употреблению. По желанию добавляем изюм или курагу. Можно добавить меньше воды, тогда она будет погуще. Если хороший блендер, лучше все это перемолоть до однородной массы. Можно добавить лук, чеснок, специи. Получится остро-соленый вариант, такой супчик, кашка-супчик. Кому как приходится по вкусу. Зеленая гречка – сильнейший антиоксидант. Предотвращает онкологию и укрепляет стенки сосудов. Поддерживает кожу и волосы здоровыми, в целом положительно влияет на наш организм. Зеленая гречка не содержит клейковины и подходит к тем, кто соблюдает безглютеновую диету. Зеленую гречку включают в рацион при таких заболеваниях: язва желудка, болезни сердечно-сосудистой системы, слабые стенки сосудов и варикозное расширение вен, повышенное внутриглазное давление, сахарный диабет, проблемы с печенью и почками, проблемы с щитовидной железой, при проблемах с поджелудочной и слабом иммунитете. Даже в вареном виде зеленая гречка содержит антиоксиданты, и ее варят, запаривают, замачивают и проращивают. У гречки есть противопоказания. Не рекомендуется употреблять зеленую гречку тем людям, у кого есть проблемы со свертыванием крови.